Больше всего внимания в компьютере собирает видеокарта. И за 16 минут ты узнаешь, из чего она состоит, что выполняет и как работает. Видеокарты подразделяются на дискретные, встроенные в процессор, и внешние. Самые главные и самые интересные – дискретные. С них и начнем. Чтобы увидеть начинку видеокарты, нужно отделить систему охлаждения от печатной платы. Печатные платы подразделяются на эталонные, они же референсные, которые предлагают NVIDIA и AMD вендорам, и неэталонные, которые создает вендор зачастую для флагманских решений. Центральное место на плате занимает графический процессор, он же видеочип, он же GPU. Он состоит из функциональных блоков, основных три. Первые – текстурные блоки, натягивают текстуру на поверхность трехмерного объекта. Вторые – вычислительные ядра, занимаются наложением света, участвуют в рендере и конвертации видео. Последние – блоки растеризации, формируют готовый кадр для отображения на монитор. У блоков есть свои кэши и контроллеры. Графический процессор расположен на подложке. Она необходима для передачи данных и подведения необходимых напряжений. Между подложкой и платой шарики из припоя. Такой тип соединения называют BGA. Нарушение контакта из-за смещения шариков принято называть отвалом. Данные для обработки видеочип получает из процессора оперативной памяти. Чтобы хранить их и записывать результаты, нужна видеопамять. Она же VRAM, чипы, которые опоясывают GPU, GDDR, сегодня актуально 6 и 5 поколение. Объем современных чипов памяти 1 или 2 гигабайта. Тип соединения такой же, как у видеочипа, BGA. Существует другой тип видеопамяти, которая расположена на подложке, HBM. Шина памяти – канал между GPU и VRAM. Чем она шире, то есть чем больше разрядность, тем больше видеочип может обработать данных. Плюс HBM памяти, ширина шины до 4096 бит у второго поколения, против максимумов 384 у GDDR6. Пропускная способность памяти, предельный объем обрабатываемой информации, измеряется в гигабайтах в секунду. Обмен данных между процессором, оперативной памятью и видеокартой происходит через материнскую плату в разъеме PCI-Express. За это отвечают линии PCI-Express. Они состоят из 2 контактов на передачу, 2 контактов на прием и 4 контактов для заземления. Любая материнская плата имеет контактную площадку для 16 линий в разъеме X16. Видеокарта может работать через любое количество линий. Майнинг-фермы, в которых видеокарты подключаются через разъемы PCI-Express X1, прекрасно это доказывают. При этом производительность не падает в 16 раз. Но есть нюанс. Обмен данных в майнинге минимальный. Инструкции для вычислений загружаются в видеопамять и никуда не перемещаются. Выгружаются лишь результаты вычислений. Количество линий и версия PCI-Express важны для игр, монтажа, рендера. Ведь в этих задачах данные перемещаются от одной комплектующей к другой в огромном количестве. Всего в PCI-Express X16 188 контактов. 128 из которых для обмена данных, 9 для питания видеокарты. Разъем может выдать до 75 Вт, а видеокарта может потреблять до 600. Для этого на видеокарте распаивают дополнительные разъемы питания. Один или несколько 6-пин, 8-пин или недавно появившийся 16-пиновый. Один 6-пиновый готов отдать 75 Вт, 8-пиновый 150, 16-пиновый может передать до 600 Вт. Видеокарте нужно стабильное напряжение. Для видеочипа от 0,5 до 1,5 вольт, для видеопамяти 1,35 вольт и 1,8 для остального, а входное 12, 5 и 3,3. Миссию запитать видеокарту и ограничить напряжение выполняет система питания VRM. Ток из разъема питания проходит через шунтирующий резистор, где он измеряется, чтобы видеокарта рассчитала энергопотребление. Затем ток фильтруется через электролитические конденсаторы и попадает в зону VRM. Она состоит из конденсаторов, среди которых прячутся резисторы и удвоители. Они обрабатывают сигнал, сглаживают пики и острые импульсы. Дросселей, которые подавляют помехи. И мосфетов в паре с драйверами, которыми управляет контроллер. Он распределяет питание по мосфетам. Мосфеты понижают напряжение до рабочих значений. Количество мосфетов равно количеству фаз питания. Главная причина нагрева элементов видеокарты – кремний. Он полупроводник, и из него состоят транзисторы. А из транзисторов состоят как минимум графический чип и видеопамять. Транзисторы – это ворота. Они работают от аккумулятора. Аккумулятор разряжен, ворота заперты. Логический 0. Заряжаем аккумулятор, подавая напряжение. Ворота отпираются. Ток идет, логическая единица. Когда ворота открыты, ток идет свободно. Тепло не выделяется. Но их необходимо и закрывать.
а в аккумуляторе еще есть заряд. В таком случае он сбрасывается на землю и превращается в тепло. Чем выше частота открытий и закрытий, тем больше тепла. А транзисторов не несколько, их миллиарды, а частота открытий и закрытий несколько миллиардов в секунду. Для отвода тепла требуется система охлаждения. Чем производительнее видеокарта, тем больше она потребляет энергии и тем производительнее требуется система охлаждения. Самая простая – ребристый кусок алюминия – это пассивное охлаждение. Добавляя в вентилятор – активное, так называемые офисные затычки и игровые видеокарты младшего уровня используют такой тип охлаждения. Другой вариант – пластины, которые нанизаны на теплотрубки. Это трубки из меди, иногда никелированные для красоты, внутри которых вода в вакууме. Принцип работы. Вода испаряется в месте нагрева на горячем конце трубки, затем пар конденсируется на холодном и вода возвращается в место нагрева. Структура трубок пористая, чтобы использовать капиллярный эффект и не зависеть от положения в пространстве. Эти трубки подведены напрямую к видеочипу или через прижимную пластину, в которой иногда находится испарительная камера. Она работает так же, как и теплотрубки. Между местом прижима и видеочипом термопаста. Она нужна для эффективной передачи тепла с GPU. Видеопамять из зоны VRM тоже греется. Ее охлаждает сам радиатор или отдельные конструкции, присоединенные к радиатору. Тепло передается через термопрокладки определенной толщины. Такие системы охлаждения требуются средним и старшим по мощности видеокартам. Тыльная сторона видеокарты зачастую закрыта декоративным бэкплейтом, который в редких случаях используется для отвода тепла с VRM и памяти. В небольшом количестве представлены жидкостные охлаждения. В основном они сделаны сторонними компаниями. Состоит такая система из водоблока с отверстиями для подключения шлангов на лицевой стороне и бэкплейтом на тыльной. Нагретая жидкость от видеокарты с помощью отдельно вынесенной помпы поступает в радиатор, обдуваемый вентиляторами, где и охлаждается. Вентиляторы, обдувающие радиатор видеокарты, подключаются в специальный разъем на печатной плате, и их существует два вида. Осевые. Традиционный вариант, их обычно 2-3 штуки. Холодный воздух поступает со стороны вентиляторов и выходит из любой удобной щели. Радиальные, то есть турбинные, в количестве одной штуки на видеокарту. Больших лопастей нет, есть спиральные лопатки. Корпус видеокарты с таким охлаждением закрытый. Воздух всасывается внутрь турбины и выходит со стороны разъемов подключения. Кстати о них. Стандартные разъемы подключения к монитору для современных видеокарт. HDMI DisplayPort. У первого 3 версии, у второго 5. Чем новее, тем больше разрешение и частота, которую он может передавать. Деньги? Производителям, которые используют HDMI, нужно платить $10 тысяч в год и 4 цента за каждый кабель или порт. За DisplayPort по 20 центов. У видеоускорителей постарше можно встретить VGA и DVI. Существует видеокарта с беспроводным подключением к монитору. Galax GTX 460 VHDI. 5 антенн, которые могут передавать Full HD изображение на 30 метров. Обычная GTX 460 стоила $185, это 500. В верхнем левом углу можно встретить разъем для SLI у NVIDIA и Crossfire у AMD. Объединение нескольких карт между собой, обычно 2. Работает это через алгоритм Alternate Frame Rendering. Одна карта обрабатывает четные кадры, вторая нечетные. Прирост производительности есть, но не кратный и не везде. А как видеокарта помещается в ноутбук? А как в процессор? А я еще видел, что видеокарту подключают отдельно по кабелю. Для интегрированных в процессор все просто. На подложку центрального процессора добавляют видеочип. В качестве видеопамяти используется оперативная. Также на центральный процессор идет пригодное для видеочипа напряжение. Не требуется дополнительная система питания. Ноутбучные или мобильные видеокарты – отдельно вынесенный видеочип с видеопамятью и системой питания. Из-за ограничений системы охлаждения у мобильных видеокарт снижены частоты, уменьшено количество видеопамяти. Отдельно подключаемые видеокарты называют внешними. Это обычная дискретная видеокарта с собственным блоком питания. Узкое место – подключение через кабель Thunderbolt, пропускная способность которого ниже, чем у PCI-Express. Центральный процессор строит трехмерный объект по координатам вершин многоугольников полигонов. Затем на объект накладывается текстура. Этим занимаются текстурные блоки. На текстуре будут артефакты. Устраняет их фильтрация. Билинейная и трилинейная – простые алгоритмы. Присутствуют остаточные артефакты. Анизотропная убирает все артефакты и устраняет размытие, если текстура наклонена. Чтобы вывести такое изображение на монитор, нужно через геометрические формулы отобразить трехмерный объект двухмерным. Фильтрацию и вывод изображения выполняют блоки растеризации. Лесенку на границе кривых линий устраняет сглаживание. Самое сложное – затемнение пикселей. С помощью него создается рельеф текстуры. Для этого нужны текстуры карты.
Карта нормалей, карта зеркальности и альбедо карта. Детализацию увеличивает тесселяция, она добавляет дополнительные полигоны. Сглаживание, пиксельный шейдинг и тесселяцию выполняют вычислительные ядра. Чтобы отобразить 1 секунду сцены Full HD при 60 кадрах в секунду, нужно вычислить цвет 125 миллионов пикселей. Поэтому текстурных блоков десятки, блоков растеризации сотни, а вычислительных ядер тысячи. CUDA – вычислительные ядра от NVIDIA, особенно хорошо показывающие себя в рендере. Их плюсуют к обычным вычислительным, поэтому у конкурентов от красных всегда меньше ядер при схожей производительности. RT-ядра отвечают за трассировку лучей, глобальное освещение, рассчитывают, как свет переотражается от объектов. Тензорные ядра проводят операции между огромными кластерами-матрицами. Такие вычисления необходимы нейросетям, а в частности DLSS. Кадр с низким разрешением, sample, с помощью данных из игрового движка, предыдущего кадра и нейросети реконструируется в высоком разрешении. Видеочип вычислил цвет 5 пикселей, а DLSS 15, затрачено в 4 раза меньше ресурсов. Аналог от AMD – Fidelity FX Super Resolution. На кадр с низким разрешением накладывается фильтр Lanczosha и добавляется резкость на края объектов. Метод программный, работает на любой видеокарте. На этом все.